Маруся, а ты ходишь по воскресеньям или по субботам в церковь? Иногда. Вон люди, видишь, смотри, сколько машин, какой классный костел в готическом стиле. И найдем какое-нибудь красивое место. Да, найдем. Стараемся. Потому что я устала. И завтра мне надо работать. Я хочу сегодня, чтобы был ленивый день. Маш, я говорю, что единственный минус все равно то, что мы не увидим, как открываются лакс, как ворота открываются, и меняется уровень воды, как корабль опускается на уровень ниже. Уходя в Панамский уже залив Панаме-Сити.
попробуем вернуться там, где лодочки есть, и поехать туда. Ну, хотя вот он нас на лодочке мог туда забрать. Мне не очень хочется, да? Вообще не хочу никуда ехать. Потратили мы 3 уже часа, наверное, даже может 4 времени. Не попали на пляж. Мы сейчас будем идти по этому подъему, и наша задача подняться к самой высокой точке этого парка и посмотреть на город сверху. Джунгли все жужжат. Похоже, что мы спустились благополучно, так пропотело хорошо. И думал, что это не самая высокая точка будет, но оказалось, это самая высокая точка, где город был виден. Ну, крутая прогулка. Этот 45-минутный трейл, как он мне сказал, оказался, по-моему, 25-минутным. Ну, как оно обычно и происходит. Поэтому в следующий раз можно смело брать 2 часа и быстрее пройти. Смотрите, что покажу вам. Сейчас тут ходит агути.